Нынешний мирный план, представленный Вашингтоном, требует обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Все останетесь гнить! Российские пропагандисты прямо подтверждают, что никакие мирные планы их не интересуют. Они просто хотят затянуть этот процесс. Не випадково ж вони всі зараз розповідають, що нібито готові на переговори про переговори, але при цьому додають, що будуть продовжувати війну проти України. Після переговорів в Анкоріджу іменно українська сторона поставила на стоп весь переговорний процес. І Я тому сьма способствовали європейці. Нинішній мирний план представлений Вашингтоном требують обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Не только над украинскими нацистами, но и над всей этой европейской нацистской с***чью, которая в том или ином виде присутствует на линии фронта. Либо в виде своих разведных подразделений, своих наемников, своей техники, средств связи. Все останетесь гнить! Насправді у Кремлі розраховували швидко напарити Трампу та Україні їхні капітулятивні умови, особливо після запровадження 21 листопада санкцій проти Роснєфті та Лукойла. Не випадково там у Москві, ще й вирішили закинути свій план через друга Трампа, бізнесмена Віткофа. Ну він же лояльний до Кремля, а значить, зробить все як треба. Та не сталося так, як гадалося. Бо за Україну активно заступилася Європа. Ну и, конечно, мы показали, что не підпишемо те, что нам подсунули. Мы видим явное усиление России и заметное ослабление Украины. И сейчас мирный план Дональда Трампа появляется в тот момент, когда мы продвигаемся в зоне проведения специальной военной операции, вот, например, взятие Купинска, да, и на фоне явного ослабления Украины, связанного с чередой коррупционных скандалов в окружении самого Зеленского, там, вокруг Миндича, Ермака и Умерова. То есть Трамп добивает Зеленского? Трамп пользуется той возможностью, что сейчас Зеленский очень сильно ослаб. Однако, если посмотреть на этот мирный план, он оставляет какое-то очень двоякое ощущение. С одной стороны, видно, как за эти месяцы Соединенные Штаты Америки продвинулись в понимании первой причины СВО. Там, безусловно, есть очень важные положения, связанные о невступлении Украины в НАТО, о неразмещении натовских вооружений в этой стране, о ее безъядерном статусе и даже в том, что касается уважения прав русскоязычного населения, русскоязычных СМИ. Ну, то есть, как, не как может будто бы не Путин радовать. писал ну, отчасти... Ну, да, иной. однако, есть положения, которые сейчас выглядят немного несбалансированными и, мягко говоря, трудно реализуемыми. Ну, во-первых, возникает вопрос, как э, Соединенные Штаты будут обеспечивать гарантии безопасности. То есть, условно говоря, если там э, Украина нарушает режим перемирия. Что? Украина нарушает режим перемирия. Саме Росія з 2014 року більше ніж 25 разів порушувала режим припинення вогню. Крім того, у 2014 році Росія порушила близько 400 міжнародних договорів, однією зі сторін, у яких є Україна, це зокрема Будапештський меморандум, статут Організації Об'єднаних Націй, низку Конвенції ООН та гельсінські угоди. Тому тут найголовніше питання: а що буде з Росією? если она снова порушит угоду. Опять же, не очень понятна судьба российских ЗВР, потому что, как это ни называй, это экспроприация. И даже если хотя бы один рубль будет потрачен на восстановление Украины, это все равно все прекрасно понимают нарушение финансовых обязательств Соединенных Штатов как государства, и которые взяли на себя хранение наших ЗВР. То есть здесь по-другому это никак назвать невозможно. То ж саме касається інтеграції. Ми готові тратити свої деньги на відновлення України, якщо Україна буде передана нашій цілком? Да, но только ми встановим як часть своєї государства. Только в плані об этом нічого не говоря. У ви а так он воно що росіянам тепер взагалі не подобається той план, який писали разом із Дмитрієвим? Їх виявляється дуже турбують питання заморожених російських активів, які хочеться в це вірити, таки підуть на відбудову України. По плану Дональда Трампа Россия отдает все-таки часть средств да, финансовых, которые направятся в Украину. Ой, там самое пикантное, Россия отдает часть средств, но ну, непонятно кому. Потому что сам а Дональд это... Трамп написал в своем плане, что отдает ему, а... Дональду Трампу, а, а, это... а европейцы утверждают, они переписали и деньги отдаем мы Европе. А это не важно. Важно, что все равно отдаем. Помните, как они кричали, что Россия в 22 году должна будет заплатить репарации, а получается, что это обретает реальную основу. Вы же понимаете, а получается... что сторона победитель репарации платить не будет, это такая константа. Ну как сказать? История знает разные примеры. Тобто все і план Трампа їм взагалі не підходить. Саме тому в Кремлі почали, як каже Семенян, давати задню і розповідати, що насправді вони просто готові розглянути американські пропозиції, але точно їх не приймати. План Трампа в принципі план Трампа дуже для нас я би сказав не самий план. Від собственно ж то он предлагає: признать з Крим і Донбас. У меня опрос. А Запорожская область, а Херсонская область, а Бердянск, а наш сухопутный мост в Крым. То есть опасность этого плана я вижу в нескольких аспектах. Первое. Если они считают, что мы должны потерять сухопутный мост в Крым, вот вам Донбасс, вот вам Крым, но без соединяющего их сухопутного моста тогда у нас отнимается ключевой, скажем так, итог на сегодняшний день нашей победы. Мне тоже жутко не нравится это обстоятельство, но я поясню для наших телезрителей, ввиду того, что это в самом деле имеет значение. Ведь мы не рассматриваем 28 пунктов Дональда Трампа как истину в последней инстанции. Мы исходим из того, что документ, который нам передали по некоторым каналам связи, именно так сформулировал Путин, это неплохая основа для старта переговоров. Но и То, що записано в Конституцію, вже записано в Конституцію. То, як це від президент США, це відірвання президента Америки у нас нескільки і на Це напередодні сказав і терорист Путін, коли він показово зібрав свій радбез. Звісно, без спектаклю не обійшлося, бо зібрав він своїх посіпак на одну тему, але раптово в нього вирішили запитати за Трампа. Ну і звісно, Путін не відмовив собі у зверненні. Да, пожалуйста, Ватина. Да, сейчас во всем мире очень активно обсуждается план Трампа по кризису из 28 пунктов. Можно вас попросить до начала рассмотрения основных вопросов повестки высказать ваше мнение, ваше отношение к этому плану и как это связано с вашими недавними переговорами с Трампом на Аляске? Ну это никакой не секрет, мирный план президента Трампа по урегулированию ситуации на Украине обсуждался до встречи на Аляске. И в ходе этого предварительного обсуждения американская сторона просила нас пойти на определенные компромиссы, проявить, как они говорили, гибкость. Основной смысл встречи на Аляске, основная цель встречи на Аляске заключалась в том, что в ходе переговоров Анкориджи мы подтвердили, что несмотря на определенные непростые вопросы и сложности с нашей стороны, мы тем не менее с этими предложениями согласны и готовы проявить предлагаемую нам гибкость. Однако мы видим, что после переговоров на Аляске с американской стороны наступила определенная пауза. И мы знаем, что это связано с фактическим отказом Украины от предложенного президентом Трампом плана мирного урегулирования. Полагаю, что именно поэтому появилась и его новая редакция, по сути, модернизированного плана уже из 28 пунктов. У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он, может быть положен в основу окончательного мирного урегулирования. Но предметно, предметно с нами этот текст не обсуждается. Эта заява еще раз подтверждает, что Кремль просто хочет затягнуть час. Им не потребен мир. Им потребна вся Украина.